Как сделать браслет из бусин на леске или ювелирном тросике? Делаем браслет с камнями натурального опала. Берем два отрезка ювелирного троса по 30 сантиметров. Вот такой трос. Либо берем прозрачную леску. Соединяем их вместе. Берем кримп. Продеваем оба конца тросика в этот кримп. Подвигаем. И теперь берем протектор. Продеваем тросик в протектор. Теперь обратно возвращаем. Делаем как бы петлю. И теперь нужно наехать кримпом на этот свободный конец. И у нас в кримпе получилось 4 линии тросика. Подвигаем и зажимаем кримп чуть-чуть дальше от протектора, чтобы поместилась обжимная бусина. Зажимаем крепко. Лишние кончики тросика откусываем. Теперь берем обжимную бусину, располагаем ее на кримпе открытой частью к себе, прямо, чтобы она смотрела на нас, открытая часть. Не влево, не назад, не вправо, а именно прямо на нас. Берем круглогубцы, нажимаем с боков в середину, нажимаем правую часть, прижимаем левую часть. Все, бусина обжата. Теперь берем элемент застежки. И добавляем протектор в кольцо застежки. Так легче будет. Можно будет, конечно, и потом это сделать, но так просто легче будет добавлять бусины на браслет, держась за эту застежку. Теперь берем, выбираем красивую, не слишком маленькую бусину натурального опала. Продвигаем ее аккуратно до самой обжимной бусины. Теперь начинаем набор бусин. Начинаем со светлого оттенка. Несколько маленьких бусин. Две маленьких бусины, теперь бусина побольше идет. Так, это 5-я, 6-я. И заканчиваем снова маленькими. 7-я, 8-я. Подвигаем их. Теперь берем второй конец тросика и делаем то же самое, но с бусинами более темного оттенка. 2 маленьких. Потом идут бусины побольше.
Нужно стараться, чтобы бусины были практически одинаковой формы. Нужно выбирать их тщательно, чтобы это смотрелось красиво. Потому что все бусины разной толщины, разной длины и разной фактуры. И заканчиваем эту секцию более маленькими бусинками. Теперь смотрим, подходят ли на вид эти все бусины. Берем светлый опал, более крупную бусину, подвигаем. У нас образовались такие как бы пустоты, но нужно их убрать. И мы подтягиваем тросик, оба конца. Красиво располагаем наши камни. Вот, отлично. Может получиться не с первого раза, потому что нужно чувствовать камень, его толщину, и какой-то камень будет торчать, какой-то камень как будто не хватает еще одного. Лучше сразу перебрать, потому что звенья должны очень красиво смотреться в итоге. И продолжаем точно так же делать звенья нашего браслета. Стараться одинаковые, чтобы они были. Приходилось разбирать браслет практически целиком. Это натуральный благородный опал, австралийский, месторождение, которое находится в Lightning Ridge. Это опал с темной базой, практически черный опал, несмотря на то, что вот слева камни почти белые. Это все равно считается темный опал. Есть dark опал, есть black опал. Вот это натуральный dark опал. Он не обработан, чтобы стать темным. Ну, то есть это натуральный, природный, темный опал. Он очень хорошо ценится, поэтому смотрите, какие мелкие бусины, и во всех в них есть дырочки, то есть обрабатываются даже самые мелкие осколки из-за высокой стоимости этого камня. Даже мелкие осколки смотрятся все равно очень красиво. И чем он темнее, тем больше в нем иризации. Сделали второе звено. У нас получается, как бы идет сначала темная линия слева, потом темная линия справа. 56 лотос. Это же ник нашего подписчика, который первым оставил комментарий под предыдущим видео. Вот сделали определенное количество секций. Их нам оказалось достаточно. Теперь мы можем закрыть браслет. Берем кримп и делаем все то же самое, что мы делали в начале. Протектор. Возвращаемся обратно. Нужно на браслет брать 30 сантиметров. Я взяла чуть меньше, и у меня получился впритык. Вы можете использовать здесь же и леску, но просто у меня леска не пролезла в кримп в 4 слоя. А тросик, он всегда пролезает. Но с леской, конечно, поинтереснее было бы. Но все равно на тросике очень хорошее изделие. Плюс это считается более профессионально, тем более здесь натуральный австралийский опал, поэтому тросик здесь в приоритете. Фурнитура посеребренная. Прижимаем кримп, но немножко на расстоянии, чтобы хватило места на обжимную бусину. Обкусываем лишние кончики тросика и обжимаем кримп.
Обжимную бусину снова поворачиваем на себя. Круглогубцами делаем одно движение с боков в серединку, одно движение на правой половинке и одно движение на левой. С бусинами, конечно, уже немножко больше времени уходит. Теперь добавляем вторую часть застежки, это кольцо. И еще парочку колечек добавим. Можете так увеличить длину браслета, либо уменьшить, убрав кольцо. Вот такой получился браслет, можно его уже застегнуть, но сделаем еще подвеску. Берем проволоку 0,5 мм, или вы можете взять готовые пины и сделать из них подвеску, нанизав на пин несколько красивых бусин. Можно сделать несколько подвесок. Можно сделать одну, например, из нескольких бусин. Здесь уже все зависит от вашей фантазии. Сначала эта подвеска выглядела вот так, она была из 3 бусин. Но в конце переделали браслет, и она была у нас с 3 подвесками на последнем колечке. Можно сделать одну с 2 бусинами, еще одну подвеску с 1 бусиной. Все зависит от вкуса. Теперь нужно подвеску добавить на открытое кольцо 4 мм. И добавляем подвеску уже на браслет. С подвеской браслет удобнее застегивается, потому что подвеска провисает. За подвеску берешь и застегиваешь легко и просто браслет. Вот такой красивый получился браслет с натуральными камнями натурального опала. Вот так он смотрится на руке. В вечернем варианте при искусственном свете он становится совсем другого оттенка. Он мерцает на солнце и в искусственном освещении. Если видео вам понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал и нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Кто первым напишет комментарий под этим видео, попадет в следующее видео. До новых встреч, пока!